В мире сейчас новость, что Путин хочет поставить ядерное оружие в Белоруссию, и все это обсуждают. Конечно, это и был цель Путина, чтобы это обсуждали бы. Пару дней назад Дмитрий Анатольевич Медведев грозился ядерным апокалипсисом. Всю неделю кричали, конечно, о том, что вот какая-то там облеченный уран, каких-то там снарядах там Украины и так далее, и это все так опасно, и чем это все грозит. Это было все подготовка к этому решению, чтобы выполнить старую просьбу Александра Григорьевича Лукашенко и поставить ядерное российское оружие на территории Белоруссии. Конечно, возникает вопрос, но что Лукашенко от этого получает? Почему ему все это? Это же связывает его больше с Россией, не дает маневра и так далее и тому подобное. Зачем ему это? Но дело в том, что Ягорич исходит из исторического опыта. Как вы помните, когда развалился Советский Союз, что-то там это ядерное оружие оказалось на территории уже независимых государств, которые говорили, что это все наше. Надо было вести какие-то огромные переговоры, чтобы эту ситуацию изменить. Ну вот, Ягорич тоже имеет это в виду, что если там Путин что-то случится, это все богатство находится на территории Республики Беларусь, и мы тут будем всем этим командовать и угрожать и вести переговоры. Поэтому это идеально, читает Ягорич, себе решение. Будут складировать какие-то там хранилища делать для ядерных припасов, еще там самолеты есть белорусские, которые может ядерное оружие нести. Ну и, конечно же, еще более того, будет Искандеры от Путина, будут там строить, что надо, чтобы поставить эти Искандеры туда, на территорию Республики Беларусь. И все это тоже будет один прекрасный день в наших руках, думает Лукашенко. Конечно, он думает правильно, поэтому он не хотел, чтобы это все было туда поставлено на территорию Республики Беларусь. Это не какая-то там угроза, которая там угрожает Украине. По оценкам экспертов, на территории России осталось только где-то там 4000 российских военных. Вся эта огромная военная машина, которую Россия там строила многие месяцы, тоже сейчас стала очень маленькой. Но вот очередная такая пиар-акция, там угрожаем. Планы того, что у Беларусь, на территории Беларусь будет российское ядерное оружие, а вы думаете, что вот этим шагом все это и кончилось? Что вот, дескать, мы приближались ядерным оружием к границам НАТО? Что это и есть новость, и все кончилось с этим. Но, конечно же, нету. Немедленно польские, конечно, власти стали кричать, что немедленно американское оружие на территорию Польши, чтобы вот защищать и Польшу, а если то, и нанести удар. А я здесь еще более хитрую вещь вам говорю. Почему вы думаете, что при изменении режима там остается Лукашенко? А может, это оказывается рука совсем других людей, которые получают власть на территории Республики Беларусь? И им тоже там придет мысль в голову, что нанести этими прекрасными ядерными оружиями удар по кремлевским башням. То же самое мы можем говорить о поляках, что думаю, что они не только имеют в виду, что там удержать там какие-то там угрозы стороны России, а может быть и других стран региона. Так что это сложная игра, куда Путин, конечно, вступал всеми этими своими желаниями угрожать, конечно же, прежде всего. Если вы говорите, что это в интересах России, то я говорю, что это, конечно, не в интересах России. Это очередное катастрофическое решение Путина, которое обостряет, конечно, ситуацию. Что это значит обострять ситуацию? НАТОвская инфраструктура приближается к границам России. Раньше его там же не было. Не было никакой необходимости, Россия не проявила никакой такой агрессивности. Сейчас он ведет войны. Понятно, что, конечно, если натовская страна забеспокоилась, у них не было ядерного оружия, вот она и прибудет. Вот что делал Путин. Финляндия, Швеция же не были в НАТО.
никак не угрожали Российской Федерации, а теперь благодаря агрессивным военным действиям России они вот будут вступать в НАТО, и натовская инфраструктура приближается к границам России. В этом же логика. Очередной шаг Путина именно в таком духе. Он принимает решение, а это решение ведет к тому, что есть ответ, и натовское атомное оружие уже почти на границах Российской Федерации. Не забудем, что многие не понимают, что в этом регионе находится Калининградская область. Забывают люди, конечно. Но вся эта ситуация, конечно, такая для меня определенным таким как бы смешком все там в истории. Люди все забывают, они ничего не помнят. Они не помнят, что только-только в кабинете Путина сидел американский шпион. Они уже забыли об этом. Олег Смоленков, который работал в Вашингтонском посольстве, а потом оказался ассистентом у помощника президента по внешней политике Ушакова, очень близкого к Путину, конечно, человека, что он просто сидел прямо там в кабинете Путина и докладывал все в Вашингтон. Более того, этот Смоленков стал секретарем правительственной комиссии по военно-промышленным делам и даже жил в квартирах российских деятелей военно-промышленного комплекса. И все украл, и все как бы докладывал Вашингтон. Почему я это говорил? Но вы представляете себе, Путин там крутит этими ядерным оружием и так далее. Откуда он знает, что на территории Беларуси, там у Лукашенко целая как бы бригада американских шпионов, которые там как бы все видят и докладывают, понимаешь, Вашингтон. Может ли он после Смоленкова быть уверенным, что до сих пор в Кремле не сидят американские шпионы, которые там все докладывают в Америке. Ну вот, видите, что Путин делает. Он там поставляет теперь, ставит эти ядерные все эти инфраструктуру туда, в Беларусь, все эти оружия, понимаешь. А все это оказывается в руках американских шпионов. Что он может делать? Многие думают, что это какой-то юмор такой. Еще раз говорю, вы просто все забыли. Прямо в кабинете Владимира Владимировича Путина действовал американский шпион. Шпион потом убежал всеми секретами. Путин продолжает делать сложную игру там всякими там, давайте туда там тащим ядерное оружие, туда где-то там еще что-то. А на самом деле все эти союзники его и московские всякие там круги там просто окружены американскими шпионами, которые там делают то, что хотят. Вот такая вот ситуация. Многие сейчас обсуждают эту ситуацию, как это все будет менять там политику НАТО. Вы должны понять, что Беларусь очень близко к балтийским странам, что вот как бы ядерная инфраструктура России приближается через вот Беларусь на границе балтийских стран. На самом деле, конечно же, все это обсуждается, но одновременно никто это не воспринимает всерьез. Это удивительно. В старое время бы кричали бы там, ядерная угроза там, так Медведев не делает. Как бы, вы видите, зампредседателя Совета Безопасности, бывший президент России Медведев все время кричит, что там вот уже критический уровень этого ядерного противостояния и так далее и тому подобное. Но Запад прекратил как бы реагировать. Шпионы ли докладывают, что как бы дети играют? Очень может быть, конечно. Но ядерный шантаж Путина не работает. Не работает вообще. Вообще уже ничего не работает. Никто не воспринимает этого карлика всерьез. Он больной, очень больной человек. От этого многие его решения, конечно же. И нежелание прекратить войну, которая крайне вредит России. Вот что проблема. А там, что он куда-то двигает свои ракеты, но будут и другие там двигать свои ракеты, так сказать, тоже туда, вот, Польшу. А может быть, Эстонию. А почему и нет, если он это все делает? Финляндия и Швеция были не натовские государства, нейтральное государство. Что же так-то случилось, что неожиданно они хотели вступать в НАТО? Это угроза России. Вот почему они хотели вступать в НАТО. И так, и, конечно же, если Путин будет двигать своими ракетами, но и другие будут двигать своими ракетами, прямо, так сказать, под их Питеру. Откуда? Не забудь. Путин забрал противовоздушные ракеты и тащил это в Украину, чтобы стрелять этими ракетами на наземные объекты. Но что это такое?
человек играет на шахматной доске, там, тащит свою там ракеты сюда, туда. А в конечном счете сплошной вред.